Не Забувай, мамочка, ну давай. Дуже пісенько зі мною. Ранок починається ось так. Я думала їхати на випускни лісей чи тому що в мене насправді дуже багато справ. На погода треш, просто я прокинаюсь. Ні, я ще не прокинулась. Я просто так от трошки залунав будильник і я так от бачу цю погоду, я думаю, ой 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 зараз просто так дождь. Ты то молота выпускные. так? Ты видишь, какой нибудь русский подорвал? Суфа. Да. Мам, ну поздоровайся со мной. Мама занята. Надо было Нет, ты не начинай. по украинским мове приветовалась на народжение. Тыба? Да. Мила тогда. Мила, ты что мне пуп снимаешь? Нет, я себя снимаю. Дырайся, до сапа. Ок. все на мальчика. Вот, вот твой мальчик. он она всегда. Все на мальчика смотрит. Ой, господи Иисусе. Почалась сирена. Все люди в сховище, мы сейчас пойдем в машину. Я не знаю, мне не хочу себе много. Нет. Ты не устала? Я устала. Я еду домой. Домой. Ехалась с ним ты на заправку. Да. А ты вчера с Ириша. Вот Меня сфоткает если не знаю. Мама, ну, Но звук. Ну все, что она сфоткала, нас нас Все мы поели и только закончили, снимался? закончилась сирена. Мы едем Серьезно? обратно. А, да. Ага, Колечко.

А я думала что Так а что мне дома делать? ну и жарко просто. Не дома делать. А кто вообще я организовывает же. это все да. дело? Я не знаю. Сейчас мы... мы обычно с детьми после, да, нас на последний звонок, мы здесь собираемся. Но сегодня, что сегодня... все празднуют? Сегодня должны праздновать только мы. Сегодня Сушка, только у меня изв... праздник. Извини, сегодня Елисей тоже <laughs> Так все упало. А. Что-то ты, ты не совсем в центре, но почти в центре. Как они устраивают. Вы с Елисеем в центре пойдете вдвоем? Нет. Вы возле меня в центре, ну, а я близнецы, в самом центре. Говорят, что не, близнецы. Кто близнецы? Мы с ними? да, близнецы. Да, мы с ними близнецы. Вот еще один капля в каплю. Рассказываю, что, какая будет у меня зачастка. Вот такие вот волны. Я їх роблю, що третій рік після поспіль, по поспіль, спільних свідень народження. Ось такі бігоді. Я не знаю, вони дуже прикольні. Мені вони подобаються, ефект від них більше, ніж від плойки. Ось така пінка. Отак от, от показую, як це робиться. Зараз. Беремо таку штучку. Ні, спочатку п'інку. Пінки для от, так. от і на... Волосся. Ось так. Ой. Надягаємо ось на таку паличку. Я один раз загубила цю паличку і все, я ніяк не могла собі надягнути ось ці бігоді. Так. Я так. Я взагалі залишаю на ніч, і мені подобається більше, коли типу, я на ніч залишаю, тоді ефект прям дуже хороший. А коли на 3 години чи на 2, воно не так гарно виглядає. У мене буде. Я зараз скажу скільки, 12, 12, 13, 14, 15, десь 4 години, може менше. Це, якщо чесно, маловато. Але я не могла розробити на ніч, тому що зранку мені треба було на останній дзвоник. Типу, якщо б я їх розпустила, воно б не витрималось до вечора, до п'ятої. А у бігодях йти на останній дзвоник, це якось занадто. Так, все я вже зібрана. Ось так. І зараз ми будемо їхати. Сумки я теж зібрала, все зібрала. Треба їхати. я именно, да. Привет. Подхожу под к этой А Мина уже плачет. <решка> От локации. <Да. смешка> Слушай, вы лучше спрятали где-то тут. Кого? Это я сейчас уберу все. Это все ваше? Да. да. Ну, да, ой, мило. Ну, ну да. да. Декор, декор так себе. Ну. Спасибо, спасибо что вы ее нам дали. Вам спасибо. Я просто вчерашнего дня как пчел. Ну классно. А классно, классно, когда есть подружки, когда все, все сделают, только по команду. И не... Она замешала. Все ли все не командуют? Нет, я тут командую, потому что. Ну, Расти она нам, конечно, нам командует, но сегодня ладно, ее день хай командует. Давай, пошла. Я никого не убиваю, не переживают. Закапывать пошла. А? Закапывать пошла. Такая вот у нас установочка. Я вот в таком плаще. Дождь перестал идти. Девчата уже готовить, простила, Настя прибирает. <говорит> это ужас. Короче, я стики заказал, я там только говорю. Я... О, ага. вот так. А, ты подреб... Так, короче, я его вообще вот так. Опа. Не сильно красиво. это такой трешак, я вот так вот и буду отмечать <говорит> Это офигенно, okay. это бомба, Смотри. Я сказала да! Не, надо, короче, я буду Сейчас. в белом, я буду в юбке, и вот так вот начало в -а. Я сказала да! История. Все подумали, что мне предложение сделали. Она сказала да. А на самом-то деле это просто рофл. А вдруг нет? Блин, а потом, когда сделают, все подумаешь? Ну вот, да. Подумают, что я опять рофлю. А я-то реально замуж ухожу. Можно компашки готовить 20 литровка. Они у нас Меня тут шесть раз пол перемыла. Христос тоже сегодня придет на мой день рождения. Девочки, вы что, не знали? Христос. Первый <связывая> <Христос>. вообще <связывая> <Христос. связывая> <связывая> <связывая> Предложение <связывая> или Христос? Я выбираю Христа. Хочу, чтобы Может, он уже пришел. Да. Я. Итак.

Поздравляю тебя Леша А тебе носик желтенький. Ну давай, спасибо. Подниматься не будем. Дам пять тебе. Не имеется. Вот тут Настя так что, Алиса. Так, вже майже всі зібрались, ми чекаємо тільки Ілю. От він відправляє краску фонтана. От, а вже майже покласти. Я знаю, дуже мило. Незважаючи на те, що дощ капає, я переймала, що буде не вайб, але вайб. Вайб, ура! Валір вайп? Паша, вайб? Вайб. Маш вайб.

Thank you, Thank you.